Сьогодні на Алеї Слави зустріч з винятковою особистістю. Знайомтесь: Марк Іліч Горловський. інженер-електромеханік, збагачувальник, конструктор, будівельник, головний редактор газети, краєзнавець поет. У своєму насиченому яскравими подіями житті він неодноразово кардинально змінював професійну діяльність, але жодного разу Марк Іліч не зрадив покликанню створювати, започатковувати, будувати. Бажання залишити по собі спадок походить з дитинства, яке було загартовано подіями Великої Вітчизняної війни. Из самых ярких впечатлений детства, это были уже впечатления о войне. Я помню, у было 7 лет, когда началась война. И я помню бомбежки. В одну из ночей меня будили несколько раз и вели в бомбоубежище. Я, как сегодня, вижу это время. Потом я помню эвакуацию. Эвакуировались мы с мамой не с отцом, а с дедом, с отцом матери. Он работал на Криворожстале до войны сторожем. Отец мой оставался еще в Кривом Роге уничтожать какие-то документы. И он отсюда уехал 15 августа 1941 года, когда немцы уже были в Долгинцево. В процессе движения на Урал наш поезд бомбили. Я хорошо помню эту бомбежку. Мама под мышки меня схватила и уносила от разрыва. И в конечном итоге Это, это были страшные воспоминания. Я и вижу их сегодня. Что я могу припомнить о войне? Я, семилетний мальчик, несмышленок. Глухие взрывы в мирной тишине и голос матери моей вакуче тонок. Я помню, как и днем, и по ночам, услышав заунывные вой тревоги, в убежище меня вели. А там... Я в полумраке видел ноги, ноги, И женщины качали на узлах Растерянных, заплаканных детишек. И слезы проступали на глазах Не только у девчонок и мальчишек. Никто еще не знал, как дальше жить, Но люди думали об этом ежечасно. Иные молча, не желая говорить, Другие, не желая молча, драмогласно. Запомнил, как при свете Каганца Один молец сказал отцу серьезно. «Я Гитлера поймаю под лица И дам ему по морде. Если можно, — добавил он. И тут же задремал. Но несмотря на ужас жуткой доли, Сырой от горьких слез людских подвал, Улыбкой осветился против воли. Что память детская хранит еще моя?» Я помню напряжение, тревогу, телегу, вещи. То моя семья спиралась в неизвестную дорогу. Потом был эшелон и чай из кружки. Мы мало спали, ели понемножку кусочки хлеба, ехали в теплушке. Вдруг среди поля началась бомбежка. Наш поезд стал, схватил меня под мышку бежала от разрыва моя мать. И сквозь огонь несла меня мальчишку, боясь в этом кошмаре потерять. Там возле шело нарвались бомбы. Один вагон горел. В кустах кто-то стонал. И были мы бездомнее всех бездомных. В огне разрыва поезд догорал. Как выбрались оттуда, плохо помню. Лица я матери все вижу белизну. Так я в свои семь лет узнал огромную и злую настоящую войну. Все, что здесь написано, это абсолютная правда. Именно так и было. Выдумки здесь никакой нет. Но по этому стихотворению современные поколения могли понять, что тогда было и как. Кожне слово автобіографічної поезії Марка Горловського створює в уяві образи жахливого воєнного лихоліття з численними негараздами, нестачами, горем втрати рідних та близьких. Після війни, вже в 1949 році, родина Горловських повернулася до Кривого Рогу. Для юнака не існувало питання, ким працювати та заробляти на життя в місті гірників і металургів. избрали для себя будущую профессию? Дело в том, что я уже тогда умел рассуждать. И я, выбирая себе профессию, подумал вот о чем. Если я стану электромехаником, то я найду себе работу на любом предприятии. И в селе, и на предприятии на любом. Механик, слез везде нужен. Я окончил электромеханический факультет Криворожского горного технику. В технику меня учили черчение. Честно говоря, когда я туда шел, я не представлял, что такое работа проектировщика. Но впоследствии я настолько полюбил свое, свою эту профессию, когда я понял смысл ее. Это стало делом моей жизни. И достаточно удачно. Какого предприятия города? вот первый проект? Значит, проектировали реконструкцию дробильно-сортировочной фабрики Артема Рудника Кирова. Ну, и я тогда был еще совсем зеленый проектировщик и выполнял какие-то детали. Это был энтузиазм. Люди мечтали восстановить и производство, и жилье после войны. Все настрадались. И очень боевая была обстановка. Когда я уже окончил институт и перешел работать в механоворчермет в 1965 году, когда я, когда я уже получил диплом инженер, у меня уже был 9-летний стаж работы. И Я уже понимал, что это будет моей профессией навсегда. Мои родители были бухгалтерами. И мать была бухгалтером, и отец. Но э, отец работал на строительных предприятиях. И оба они говорили, что они не хотят, чтобы их дети были бухгалтерами. Они категорически были против. И мама говорила, мои дети, сыновья, должны стать инженерами. И только инженерами. Но это, вероятно, внедрилось как-то в подсознание. И инженер – это было очень уважаемое дело. А вот что касается продавцов, торговцев, торговок и так далее, и так далее, у нас в семье это называлось людьми второго сорта. Хотя всегда мне говорили, инженером ты будешь получать меньше, чем торговец. Но уважать себя ты будешь. И уже перейдя в механовый чермет, я довольно быстро продвигался по служебной лестнице. Через 11 месяцев после прихода в Механовар-Чермет я был назначен уже руководителем группы. Это первая административная должность. Потом мне поручили проектирование фабрики окомкования. Когда ее поручили, меня назначили главным конструктором. Там была такая схема. Под объект назначали руководителя. Главным конструктором я был 9 лет. Я был первый главный конструктор механообручения, который выполнял работы разноплановые, мокрые процессы – это концентрат. И горячие процессы – это окатыши, которые потом шли в доменную печь в качестве железорудной части сырья. Потом, когда я уже приобрел опыт и имя, имя, меня назначили главным инженером проекта, уже Лебединского ОГО. Это в то время было самое мощное предприятие Горнодобове що отрасли Советского Союзу. Працелюбний енергійний завзятий. Такі риси були притаманні молодому інженеру Марку Горловському. Але на досягнутому він не зупинявся. Надалі відшліфовував професійну майстерність. Незабаром йому запропонували випробувати набуті знання та вміння, взяти участь в розробці однієї з найпотужніших збагачувальних фабрик Радянського Союзу. Лебединського гірничо збагачувального комбінату курської магнітної аномалії від проектного окреслення до стартового пуску. Ну, значить, однажды мене визвав главний інженер інституту Механов Верчемет, давно покойний Федор Леонидч Попов, і сказав. что он хочет меня перевести на занятия не, окне, не обогащением, а кускования, Потому что я в прошлом сдельщик, я умею быстро работать и умею быстро организовать работу. Я познакомился с работой, с новой для меня. Понял, что я смогу ее делать. Поставил несколько условий, прежде всего, чтобы мне дали тех людей, кого я назову. Это вот, а твоя группа? Или вы меня вызвали, чтобы рассказывать, какой я плохой руководитель, или вы хотите получить через месяц работу? Так вот, выполняйте мои условия, а я выполню ваши. Чтобы мне дали право карать и миловать. Вот у второй, первый оклад я не мог никого им наказать, но второй мог. Чтобы мне дали возможность с людьми, кого я приглашал к себе в бригаду, лично разговаривать, вмешательство руководства. Людям я сказал, что если вы откажетесь, вас никто за это не накажет. Я это условие поставил. Но если вы согласитесь, я вам обещаю такой режим работы, что вы будете плакать крупнейшими слезами. Надеваться вам будет уже некуда. Но вы получите два оклада. Ну и так я это выполнил. Работу мы сделали. Точно в срок. И после этого... Когда встал вопрос, кого назначать главным конструктором на фабрику окомкования Лебединского, века, то все одним вздохом назвали мои имя. Дело в том, что к тому времени в Советском Союзе работало только четыре фабрики окомкования. Первая. Это на Соколовско-Сарбайском ГОКе в Северном Казахстане. Это на ЦГОКе в Кривом Роге. Это на Севгоке начиналось и в Качканаре и на Среднем Урале. И все эти четыре фабрики пошли неудачно. Не потому, что мы дурные. Опыта не было у страны. И все мы специалисты были, мы шли методом научного тыка. И моя фабрика была пятая. А за те неудачные фабрики многих руководителей институтов Ленинградского механобра, Уральского механобра поснимали с работы или понизили в должностях. И вызвал меня этот же самый Попов и сказал, учти, ты проектируешь, ты и строить ее поедешь. Потому что я не хочу, чтобы меня снимали с работы. А тебя я уже смогу подставить. Ты главный конструктор. Приказ о моем назначении руководителем авторского надзора организовали не по институту Михана Бурчина, а по строю СССР. То есть я обладал правами, я имел право даже, если что-то делалось не так, я имел право остановить строительство. Это вообще... Это было нево... Один раз я его остановил. Ну, в конечном итоге моя фабрика пішла від первого нажаття кнопки і дала проєктні вот, І мене представили к ордену трудового красного знам'я. Ну, в ряду остальных, звісно. Про те, як представлення до нагородження високою урядовою відзнакою чиновники замінили на можливість позачергового придбання автомобіля, Марк Кіліч розказує з притаманною йому іронією. У колишньому Союзі такі історії не були рідкістю. Потрібно було відповідати за усіма анкетними даними, неписаним правилам щодо отримання нагород від уряду за певні досягнення. Після Лебединського ГОКа у вашій кар'єрі конструктора були ще якісь вот, значительні? Коли я будував цю фабрику, в скорості у мене случився перший інсульт, 83-м, через три роки з параличем, через три роки другий, через Три года после второго, 3 и дальше все покатилось. Потом меня отправили на группу, я шесть лет не работал вообще. Потом, когда начал потихоньку вычухиваться, у меня сын нашел работу на одном небольшом машиностроительном заводе, бывшие мастерские, бывший опытный завод механобрчермета. Я пошел туда рядовым, я сказал, только рядовым я пойду. Я накомандовал, в рыву. Но директор этого завода, покойный ныне уже, человек по фамилии Токарь, вызвал меня через два месяца, меня, рядового инженера, и сказал, я к тебе присмотрелся, и предлагаю тебе вакансию, у меня есть зам главного инженера завода по подготовке производства. Я им начал рассказывать, какой я несчастный и больной. Он сказал, туда уходи, вообще-то мне не нужен. Рядових ти не немає. Ну, я подумав, подумав, ведь ну, я ж завжди спав. Попробуй. Почав пробувати. А що був курс? все. Спілкуючись з героєм програми, розумієш, що труднощі та ускладнення лише додавали сил цій людині, розширювали її світогляд. Марк і з ентузіазмом брався за будь-яку роботу. І не завжди за спеціальністю. Він був головним інженером, готував проєкт реконструкції спортивного комплексу Металург, а вільний час присвячував родині та улюбленій з дитячих років справі читанню. А ще займався зйомкою, створював кінофотоархіви, пробував себе і в поезії, цікавився пошуковою краєзнавчою діяльністю. Вміння Марка Єліча знайти час для численних справ та захоплень, відшукати себе у розмаїтті напрямків не залишає байдужим. Сдается, что эта людина способна реализовать любую смелую идею. И вдруг однажды у меня раздался телефонный звонок. Какой-то иностранный голос с акцентом спросил, вы Горловский? Я Горловский. А я главный раввин Кривого Я ну, говорю, я слушаю. Вы не можете ко мне подъехать? У меня к вам есть одно предложение. Я в то время был без работы а мне было тогда, по-моему, 69 лет. Ну, я не подъехать. Подъеду. Куда приехать? Я приехал, мы познакомились. Он говорит, мне сказали, что я старый и очень опытный проектировщик. Мне нужен человек, который имеет вход властям города для того чтобы оформить документацию необходимую для строительства еврейской школы и синагоги ну я в принципе могу и я за год подготовился до необходимые разрешающие строительство выделение земли там и так далее и тому примерно через год когда я все это оформил он меня однажды предлагает давай будем издавать еврейскую газету в Кремле я я никогда не имел никакого отношения к журналистике. Я не знаю, как делают газеты, а вот мне сказали, что поручить их нужно именно тебе. Мне? кто может? Я никогда, и повторяю, я никогда не был журналистом. А мне сказали, что если ты возьмешься, у тебя получится. Но учитывая, что я в принципе любознателен, я решил согласиться. Опять же я подумал, не получится таким всегда выйти. Этот Равин сказал, что порядка 25-30% газеты должно быть посвящено духовной жизни. Смогу ли я это? Я сказал, если я уже взялся за дело, я смогу все, что хочешь. Однако, чтобы в будущем не было недоразумений, я тебе скажу следующее. Это я ему говорю. Я в советское время окончил философский факультет отделения атеизма. Так ты что, не веришь в религию? Он мне говорит. нет, в религию я верю. Ибо религия – это технология, которая существовала когда-то и существует сегодня. Я в Бога не верю. Ну, говорят, ты очень много читаешь, очень много знаешь, как же ты ешь. Я говорю, потому я не верю, что много читаю и много знаю. Ну, говорю, короче говоря, я тебя предупредил. Если тебя это не устраивает, то мы и не будем начинать. Он подумал, так ты же сумеешь, я, буду что-то от тебя просить, сумеешь? Я говорю, я повторяю, я все сумею. Он мне штата не дал. Фактически, я эту газету делал сам. Единолично. Потом я уже привлекал на общественных началах разных людей. Ну, врач Лин работал со мной. Он вел э, рубрику Филателистическая иудаика». Неплохо был. Э, директор еврейской школы того периода, некая Татьяна Куц. Она там еще где-то крутится. Она давала педагогические статьи, опять же, применительно к этой еврейской школе. Ну, и еще, а, был такой журналист Давид Кан, Ва ваше имя. Это, это имя вам должно быть известно, он вел рубрику «Евреи во фронтовых шинелях». Ну, то есть я набрал какой-то коллектив. Многое я писал сам. А вот что касается редактирования, я был очень вредным и редактировал все, что мне меня... единственный раз, когда я пропустил без редакции одной из статей, была статья, написанная студенткой. И я ни, я ни к чему не мог прицепиться. Настолько хорошо была написана статья. Но я уже не помню, о чем. Все остальные, если лингвист какой-то будет сравнивать все статьи моих газет, он увидит здесь одну и ту же руку. Это была моя рука. Я не доверял никому. Ну, такой противный. Первые номера я издавал вот так, что мне попадало под руки на еврейскую тему, я туда пихал. Но примерно через год-полтора я понял что-то меня не устраивает в моем отношении к этому изданию. И потом я понял, нужна идея. Вот нельзя делать вот так вот, лишь бы что попадется. Нужна идея. Тогда я впервые понял, что такое идея. В любом деле. Я начал думать, какую же идею заложить в основу этого издания. И рассуждая, пришел к такому выводу. За предыдущие 70 лет евреи Советского Союза ничего не знали о себе, о своей истории, о традициях, о, рели о религии. Ничего не знали. Откуда я это знал сам? А философский факультет отделения атеизма. Когда я публиковал в своей газете какие-то эпизоды религиозного плана, это совсем не значит, что я был сторонником этой точки зрения, а в следующий раз другой точки зрения. Я не был сторонником ни одной из них, потому что я всегда был убежден в том, что... Человек, думающий, имеет право сам решить, чему поклоняться, кому верить, во что верить, чем восхищаться. Готовя номера газет, я все время имел в виду эту мысль. Давая конспективную информацию в моих газетах, газета была очень небольшая, 12 страниц. Сначала было 8, потом 12. Что-то заинтересуется и вернется все-таки к изучению первоисточников. А для кого-то этого будет достаточно. Но с Азами я их познакомлю. И они будут знать, откуда растут ноги. Что возникло, когда возникло, почему возникло, что диктуется религиозными источниками что возникло в результате традиций. Газету мы начали выпускать в 2004, а в 2007 году Национальным союзом журналистов Украины моя газета получила статус самого интеллигентного издания Кривого Рога. Мне часто задавали вопрос, как это мне, инженеру, и вдруг удалось, не зная, как делают газету, делать газету, которая стала какой-то. Я сам над этим задумывался. И вы знаете, к какому выводу я пришел? Она и стала такой, потому что я не знал, как делать газету. Я ее делал как музыкант, талантливый музыкант, не знающий нот, но играющий или там пишущий музыку. И тогда я понял, что я ее сделал, потому что я не умел. Но хотів. Єдиної в місті газети Єврейської громади вже не існує. У вересні 2010 року вийшов друком останній номер Шолом Алейхем. Разом з усуненням головного редактора Марка Горловського газета перестала існувати. Тепер у домашніх архівах, а ще в сховищі Криворізького краєзнавчого музею зберігаються примірники цього видання, яке зафіксувало на своїх сторінках частинку історії нашого міста, нашого краю. Сумом, вспоминая про це Марко а Газета была, хоть и сложной, но любимой страной. И оптимизм не втрачает. Марк Ильич, скажите, а вы думаете о будущем, есть ли у вас какие-то планы мечты? Если хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах. Понятен ответ. Какие могут быть планы в 80 лет? Я каждый день проживаю с благодарностью к тому Создателю, в которого я не верю, что он мне подарил еще один день. И я пытаюсь этот день заполнить чем-то, что может еще когда-нибудь кому-нибудь пригодиться. То есть я пишу. Сумерки сгустились быстро в ночь над давно притихшими волнами что шурша песком уходят прочь эхом грустным дальнего цунами. В облаках горит моя звезда, блик ее в густой воде мерцает. Голубые чудо-города постепенно в черной ночи тают. Крепче за меня душой держись. Помнишь, так, как это было прежде. Как на крыльях пролетела жизнь, Россыпью двойной больших созвездий.